Господь, мы благодарим Тебя за это время. И я прошу Тебя, Дух Святой, чтобы Ты пришел и преломил свое Слово вместе с нами и среди нас. Господь, преломи это Слово. Я прошу Тебя, Господь, достучись до наших сердец, пробуди сердце каждого человека здесь, на этом месте. Господь, просто смети всякий унылый дух, всякую духовную сонливость. Просто смети, Господь, зажги огнем наши сердца, каждое сердце здесь, измени каждое сердце, чтобы мы перестали думать о нас самих, и чтобы мы подвязались вместе с Тобой в Твоем Царстве. Господь, я прошу Тебя, зажги нас Твоим огнем. Пусть Твое Слово, как огонь, приходит в наше сердце и меняет направление всей нашей жизни. Я благодарю Тебя, Дух Святой. Я благодарю Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. Друзья, я продолжаю тему Божьего Царства. Я не знаю, когда я остановлюсь, но я чувствую, что пока Царство Божие не будет приходить к нам, в нашей жизни, в нашей семье, нам незачем останавливаться. По одной простой причине. Иисус сказал, что когда мы молимся, мы прославляем Бога Отца, и мы просим, во-первых, чтобы Его Царство было проявлено здесь, на земле. Это суть нашей жизни, друзья, чтобы Божье Царство было проявлено в нашей жизни и через наши жизни в этом мире. Господь желает проявить себя и свое Царство. И есть два царства. Царство дьявола и царство Бога. И если мы принадлежим Божьему Царству, друзья, мы должны знать, что это за царство. Не так ли? Мы должны знать, что это за царство. И я уже говорил вам о том, что на самом деле есть только одно Евангелие, Царство Божьего, которым мы совершаем спасение. И в центре этого Евангелия стоит Иисус Христос. И я говорил вам о том, что сегодня могут подниматься многие Евангелия, потому что если мы думаем, что Евангелие, которое проповедуется в церкви, вот это то самое правильное Евангелие, мы можем ошибаться. Я не говорю, что мы ошибаемся, но мы можем ошибаться. Потому что на основании Слова Божьего, которое я говорил вам, что Евангелий может быть много, под разным соусом преподноситься. Но только одно Евангелие, которое спасает нас и которым мы совершаем спасение. И совершаем спасение мы верой именно в это Евангелие. Евангелие Царства, в центре которого стоит Царь Иисус Христос. В центре истинного Евангелия стоит Иисус Христос. В центре всякого ложного Евангелия будет стоять человеческое эго или человек, чтобы сделать его богатым, здоровым, успешным, счастливым. Всякое послание, которое берется из Писания, для того, чтобы сделать человека богатым, счастливым, здоровым, успешным, не является Евангелием Иисуса Христа. Иисус не проповедовал такое Евангелие. Иисус проповедовал Евангелие Царства Божьего. Вы можете взять это и просто самим начать читать Евангелие и увидеть, что всякий раз, когда Иисус проповедовал и учил, Он четко говорил, какое это Евангелие. Он говорил, это Евангелие Царства Божьего. И Иисус давал повеление своим ученикам проповедовать то же самое Евангелие, Евангелие Царства Божьего. Поэтому очень важно, все притчи, которые Он говорил, это о Царстве Божьем. Центральной нитью послания вообще Иисуса Христа было Царство Божье. И когда мы говорим о Царстве Божьем, это говорится о культуре этого Царства, о структуре этого Царства, и что в центре этого Царства есть Царь. И когда мы говорим о спасении, люди понимают, что спасение подразумевает собой, это что если я спасен, значит я попадаю на небо, где Бог, а Он является царем. И благая весть Евангелия заключается в том, что Бог желает править над нами, управлять. Цари управляют, цари владычествуют, цари правят.
Поэтому, когда мы спасаемся по благодати, это прекрасно и это хорошо. Мы спасены верой в то, что Иисус Христос сделал на кресте. Но следующий шаг, когда мы сделали Его Спасителем, мы обязательно должны сделать Его своим Господом или владыкой нашей жизни, что одно и то же. Поэтому благая весть Царства заключается в том, что Бог собирается править над нами. Скажите, править. Это очень важное послание, друзья, потому что сегодня верующие, они просто не любят, чтобы над ними правили. Они готовы признавать Иисуса целителем, спасителем, освободителем, в молитве посвящать свою жизнь, чтобы Он был Господом, но не позволяют Иисусу быть господином в их жизни. И это большая проблема. Вы понимаете? Поэтому на самом деле, если мы не готовы быть управляемы, покорными и зависимыми от царя, то у нас нет права на царство и спасение, которое оно приносит. Римлянам, 14 глава, очень прекрасное место Писания, одно из замечательных мест Писаний, которое очень сильно влияет на мою личную жизнь. Меня просто смиряет это место. 14 глава, 7-9 стих. «Ибо никто из нас, это говорится верующим в Иисуса Христа, ибо никто из нас не живет для себя». Это утвердительное заявление, вы понимаете? Никто из нас не имеет права жить для себя. Никто из нас, верующих в Иисуса Христа, не имеет права умереть для себя. Другими словами, вы не можете жить так, как вы хотите, и другими словами, вы не можете умереть так, как вы хотите. О чем это говорит? О том, что вся жизнь подчинена Богу. Жизнь и смерть принадлежит, моя жизнь и смерть должна принадлежать Господу Иисусу Христу. Аминь. И написано, а живем ли? Для Господа живем. Умираем ли? Для Господа умираем. И потому живем ли или умираем, всегда Господни. Ибо Христос, смотрите, вот цель креста. Вот конечная цель спасения. Очень важно понимать. Ибо Христос для того и умер, и воскрес. Вот видите, для чего Христос умер и воскрес, и ожил. И там написано что? Для чего? Чтобы владычествовать. Скажите, владычествовать. Владычество буквально переводится как... Только что вылетело из головы. Владычество буквально переводится как безраздельное правление. То есть Бог не... То есть это безраздельное правление. Он не желает с кем-то делить управление нашей жизнью. Не с тобой, Он претендует на нашу жизнь. И как это не нравится людям? Но это Евангелие Царства, друзья. Вы слышите? Это Евангелие Царства. Ибо Христос для того и умер, и воскрес, и ожил, чтобы владычествовать и над мертвыми, и над живыми. Чудесное местописание. Вам оно не нравится? И вот поэтому вера в Бога, на самом деле, Бог не призывает нас, вернее, послушайте, сейчас. Бог не призывает нас верить в Него без покаяния. Поэтому Иисус, когда пришел и говорил о Царстве Божьем, Он говорил, покайтесь и веруйте в Евангелие. Покайтесь и веруйте в Евангелие. И буквально, это я повторяю то, что я говорил вам в прошлый раз о покаянии. Покаяние подразумевает, буквально, покаяние подразумевает безоговорочное подчинение авторитету Бога и Его Слову. Это послушание и подчинение своей жизни воле Господа.
Это очень важно понимать, что такое покаяться. Потому что люди некоторые, они думают, покаяться – это выйти сюда и произнести молитву. И это может быть означать, что человек покаялся. Но Бог сердцеведец. Но если ты в этом не подчинил, в этих словах, ты не подчинил своей жизни и воле Господу и Его Слову, то ты не покаялся. Это значит, ты не родился свыше. Потому что рождение свыше, покаяние, это одно и то же, которое включает, что ты подчиняешь свою жизнь Богу, ты соглашаешься с Его праведностью, ты просишь у Него спасения, и ты переходишь от власти дьявола, который владычествовал в твоей жизни, во владычество Бога, полностью признаешь Его Спасителем и Господом в своей жизни. Поэтому люди, которые покаялись, но их жизнь не отличается до покаяния, скорее всего, эти люди не покаялись. Они просто совершили религиозный ритуал и присоединились таким образом к церкви. Потому что человек, который кается и рождается свыше, у него рождается дух внутри, который ненавидит грех. И будет всячески стараться делать все усилия, чтобы не грешить. И когда он согрешает, он чувствует себя настолько скверно, и он сразу бежит к Богу и говорит: «Бог, прости меня». Это крик его сердца. Вы понимаете? И Бог прощает его. Но если прощение и покаяние уже такое: Господи, согрешила, прости меня. Друзья, это не покаяние. Поэтому очень важно знать библейский подход, что такое покаяние. Но сегодня я хочу вам прочитать еще одну вещь. Давайте откроем Исайя 33 глава. Мы говорим о Царстве Божьем. Мы говорим о Царстве Божьем. Бог дал мне 8 атрибутов Царства Божьего, о которых я буду говорить, возможно, в следующий раз. И мы будем 8 атрибутов Божьего Царства. Но сегодня мы еще поговорим, вот тему закончим эту. Исайя 33 глава, мне нравятся эти места Писания, и я хочу, чтобы мы прочитали с пророческим взглядом на церковь. Исайя назван пророком Ветхого Завета, как новозаветний пророк, больше всего пророчествующий об Иисусе Христе и Царстве Божьем и о Церкви. И смотрите, мы прочитаем с 20 стиха по 24. «Взгляни на Сион». И Сион – это прообраз Церкви. «Город праздничных собраний наших. Глаза твои увидят Иерусалим, жилище мирное, непоколебимую скинию. Столпы ее никогда не исторгнутся, и ни одна верфь ее не порвется». Там у нас, именно в церкви, великий Господь будет вместо рек, вместо широких каналов. Туда не войдет ни одно весельное судно, и не пройдет большой корабль. Мы не можем войти в это царство своими трудами, своими потугами, потому что весельное судно – это прообраз человеческих усилий спастись. Достижение праведности и святости. Весельное судно, когда люди уповают на свои силы, на свою праведность, на свою религиозную жизнь. И Писание говорит: Царство Божие никто своими усилиями не попадет. И дальше написано: ни один большой корабль со своим мнением, со своим разумом, со своим представлением, со своей квадратной головой мы не войдем. В Царство Божие входят узкими вратами. Аллилуйя. Мне нравится этот пророческий образ. Умники в Царство Божие не заходят. Я имею в виду, что глупые туда входят. Я говорю, что умники этого мира. И написано, 22 стих – это кульминация. «Ибо Господь судья наш, Господь законодатель наш». Это все говорится о царстве, друзья. Что в царство никто не войдет своими усилиями, и в царство никто не войдет своим путем.
Если Господь судья наш, Господь законодатель наш, Господь царь наш, Он спасет нас. Он спаситель. И 24 стих. «И ни один из жителей не скажет: я болен. Народу, живущему там, в царстве, будут отпущены согрешения». Мне нравится это. Что там, куда приходит Царство Божье, там царство тьмы отступает вместе с делами тьмы, которое является грехом, болезнью, смертью, нищетой. Туда, куда приходит Царство Божье, царство тьмы отступает со всеми его делами, болезнью, смертью, нищетой и грехом. Вам нравится это? Вот почему нам нужно молиться о том, чтобы Царство Божье пришло и проявилось в наших телах, в наших жизнях, в этом городе, чтобы царство тьмы ушло. Чтобы царство тьмы ушло. Но 22 стих, по этому стиху я проповедую и учусь сейчас. И здесь вот выделены 3 вещи. Господь, во-первых, кто? Наш судья. Второе, Господь наш законодатель. И третье, Господь наш царь. Знаете, что это, друзья? Буквально это судебная, законодательная и исполнительная власть, которая характеризует любое государство, а в нашем случае Царство Божье. И это все заключено в одних руках царем, которым является Иисус Христос. Это буквально судебная, законодательная и исполнительная власть в одних руках, которой является Бог. Аминь. На основании этого стиха я осмелюсь дать определение слову «спасение». Послушайте меня, это очень важно. Я беру на себя ответственность, и я знаю, что люди, которые смотрят, будут критиковать, будут там еще что-то говорить, но послушайте меня до конца. И вообще начните с самого начала, как я проповедую о Царстве Божьем. Потому что многие начинают, не дослушав, начинают критиковать, обменять мне какой-то ереси. Я сказал А, но я не сказал еще Б. Поэтому послушайте меня. Я осмелюсь дать определение. Это важно. Помните, когда я начинал говорить об этом послании, я верю, что Бог дал мне этот мандат проповедовать о Царстве Божьем, что это очень серьезные вещи. И это началось после того, как Господь обратился ко мне и сказал: многие люди верят в меня и идут на небо. Многие люди верят в меня и идут в ад. И это говорится о верующих людях. Поэтому очень важно понимать, что такое спасение. Потому что мы затерли и нивелировали это слово. Но как Писание, как Дух Святой говорит нам об этом. Так вот, на основании этого стиха я осмелюсь дать определение слову «спасение». Если Господь является вашим судьей, вашим законодателем жизни и царем, то вы имеете гарантию в спасении. Очень простое заявление. Если Господь является вашим судьей, вашим законодателем жизни и царем, то вы имеете гарантию спасения. А теперь позвольте мне сейчас очень кратко, но очень доходчиво по пунктам расставить все на своих местах и показать, что значит, когда Иисус является судьей, когда Иисус является законодателем, когда Иисус является царем нашей жизни. И потом вы сами можете дать себе оценку, где вы сейчас. Первое. Когда мы говорим, что Господь является нашим судьей, это значит, что не я решаю, что правильно, а что нет. А я нахожусь в полном подчинении Божьему суду. Если Бог называет что-то правильным, хорошим, значит это правильно и хорошо. Если Бог называет что-то злым, значит это зло. И моя реакция на это – отвергнуть это.
Если Господь является моим судьей, значит, я принимаю Его суждение в каждой сфере моей жизни. Я не делаю своих собственных суждений о том, что правильно, а что нет. Очень важное выражение. Так много людей сегодня. Я думаю. Вам не нужно думать. Вам нужно знать, что говорит Господь по этому поводу. Если вы что-то думаете, это значит, что не Господь. Это ваше мнение. Поэтому выдавайте это как ваше мнение. Вы понимаете? Но Господь, если Он говорит, значит, Он сказал, и Он не требует. Вы знаете, в суде вы можете обжаловать в нашем суде что-то, но в Божьем суде вы не можете обжаловать ничего. Если Бог сказал вот так вот, все, Он верховный судья. Он не будет меняться. Там нет апелляционного суда. Вы понимаете? Где ты можешь подать еще кому-то. Выше подавать некому. Это конечная инстанция, это конечное мнение, праведное мнение. Если Бог, как судья, сказал что-то, все, Он не меняется. Не пытайтесь двигать Бога. Но мы пытаемся. Поэтому мы не делаем своих собственных суждений о том, что правильно, а что нет. Иисус является хорошим примером для нас. Давайте мы откроем Евангелие Иоанна, 8 глава. 8 глава, 26 стих. Смотрите, что говорит Иисус. В общении с людьми толпа собралась, и Он просто, говорит с людьми. И вот что Он говорит. «Много имею говорить и судить о вас». То есть у Иисуса, как у человека, было свое мнение относительно людей, относительно того, что происходит. Но знаете, что Он сделал? Он говорит, я не буду делать это. Я не имею права. И Он говорит, но пославший меня есть истинен, и что я слышал от Него, то и говорю миру. Иисус говорит, у меня есть свое мнение, но я не буду говорить его. Я буду говорить только то, что я услышал от Бога, то, что говорит судья, то, что говорит Господь. Поэтому, друзья, со своими мнениями будьте осторожны. Я говорю это себе также. Вы понимаете? Есть мнение Господа. Что Бог говорит по этому праву, по этому случаю. Поймите, не человек определяет, что добро, а что зло, но Бог. Если Он является судьей моей жизни, то я нахожусь в полном подчинении Божьему суду. Это значит, что не я решаю, что правильно, а что нет, а Бог. Угу. Вот почему гуманизм от дьявола. Слышали, да? Религия гуманизма. И в центре гуманизма стоит человек. И там и есть очень хорошие мысли, добрые мысли. Но вы знаете, когда родился гуманизм? Когда Адам и Ева вкусили от дерева познания добра и зла. То есть человек начал сам делать вывод, что хорошо, а что плохо. Дерево развлечения, дерево познания – это дерево развлечения, добра и зла. И человек сам начал решать, что хорошо и что плохо. И Бог говорит, это грех. Человек полностью попрал Божий суд. Вы понимаете? Это то, что произошло в Бытие, 3 глава, 22 стих. Потому что гуманизм – это суждение человека, что является добром, а что является злом. Очень важно, чтобы церковь избавилась от гуманистического мышления. А я думаю, это хорошо, а я думаю, это плохо. Мы настолько стали человечными, что мы напрочь попрали Божью праведность и Божьи слова.
Это значит, когда Бог является нашим судьей. Угу. Следующее. Если Господь является моим законодателем, это значит, что Он определяет мой стиль и образ жизни. Если Господь является моим законодателем, это значит, Он определяет мой образ и стиль жизни. И еврейское слово «законодатель» буквально переводится как тот, кто вводит установление и определяет стиль жизни. Еще раз повторю. Слово «законодатель» буквально с еврейского переводится как тот, кто вводит установление и определяет стиль жизни. То есть не я определяю стиль моей жизни и образ моей жизни, а Иисус Христос. Вы понимаете? Если я говорю, что Иисус Христос является моим Господом, помните, я вначале говорил, я осмелюсь дать определение, слову спасения. И если Иисус является моим судьей, моим законодателем и моим царем, это значит, гарантия спасения есть у меня. Поэтому за судью я немножко сказал, да? Вы слышали меня? Законодатель – это тот, кто буквально вводит установление, определяет образ жизни. Другими словами, не мы устанавливаем свой образ жизни. Его устанавливает Господь. К сожалению, большинство христиан не позволяет Господу устанавливать их образ жизни. Это то, о чем я проводил. Римлянам 14 глава. Помните, 7 стих? Никто не живет для себя, никто не умирает для себя. Живем или умираем всегда Господни. Это говорит о том, что Иисус является нашим законодателем. Это очень реально, друзья, в нашей жизни. И это касается как духовной, так душевной, так и физической жизни. Вы слышите меня? Я коснусь немножко просто. Сегодня церковь в большинстве своем нуждается в физическом исцелении. Я себе записал так. Если бы мы вели правильный образ жизни, не пришлось бы молиться за исцеление от многих болезней. Послушайте меня очень правильно. Если бы мы вели правильный образ жизни, то не пришлось бы молиться за исцеление от многих болезней. Из-за того, что мы ведем неправильный образ жизни, просто физический, знаете, это как мешок с заплатами. Господь желает исцелять, оно же рвется в другом. Господь исцеляет, оно рвется в другом. Иногда Господь говорит, я не буду пока сейчас делать, это я сейчас как бы от Его имени, но это не Он. Это я так думаю. Опять, видите, не Он, а я так думаю. Господь говорит, вообще начни относиться к своему телу правильно. Я готов исцелить тебя. Но к смыслу, я исцеляю тебя, а ты грешишь против собственного тела. У нас сегодня нет страха Божьего по отношению к своему телу, друзья. У нас нет страха Божьего по отношению к своему телу. А Бог сказал, неужели вы не знаете, что ваши тела – суть храм живущего в вас Бога? Вы не свои. Там написано 1 Коринфянам 3 глава 16-17 стих. Разве вы не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? И дальше смотрите, что Дух Святой говорит. Если кто разорит, буквально разрушит, нанесет вред храм Божий, того покарает Бог.
Ибо храм Божий свят. То есть свят, слово свят, отделен для Бога. Ваше тело вам не принадлежит. Вы не имеете права бросать в топку все, что вы хотите. Друзья, послушайте меня. Мы не можем ожидать здоровья, если не ведем правильный образ жизни. Мы думаем, если мы пить, курить бросили, то все аллилуйя. Мы что-то должны знать о своем теле, друзья. Что мы едим, когда мы едим, сколько мы едим. Вы знаете, что наше тело Бог сотворил, оно состоит из костей, связок, суставов, мышц. Кто из вас знает об этом? Вы не просто суповой набор, друзья. Я говорю, что наше тело состоит из тканей, связей, суставов. И вы знаете, что Бог сотворил это тело так, что оно нуждается в физической нагрузке. Физической нагрузке. И чем старше мы становимся, удивительно, тем больше нужно физической нагрузки. Только правильно понимать. То есть не на огороде умирать там, не мешки с картошкой пахать, таскать. Вы понимаете, это, я другое говорю, это тоже свое место имеет физическая нагрузка. Но если вы будете хоть немножко просто понимать, как состоит вообще анатомия вашего тела, вы поймете, что ваша костная ткань с годами, она становится хрупче, и уходит оттуда жир и так далее, и так далее, и так далее. И когда мы начинаем загружать это тело, то выделяется смазка, костный мозг и так далее, и ваши кости всегда будут в норме. Ваши хрящи будут в норме, они не будут хрустеть, когда вы нагружаете их. Потому что люди говорят, коленка хрустит, тут хрустит, все, старость пришла. Начните приседать, начните работать, начните, и вы увидите, когда вы будете это делать, это все уходит. Нам нужно немножко что-то знать о своем теле. Когда ты загружаешь его, оно выделяет определенные вещи. Смазка происходит. Если этого нету, если нет движения, вы же прекрасно понимаете, если тело не двигается, мышцы, какое бы оно ни было, оно атрофируется. И если наше физическое тело не нагружать, оно начнет болеть. Извините, я просто немножко так говорю об этом. 3 базовые составляющие правильного образа жизни. 3 базовые составляющие правильного образа жизни. И от многих болезней вам не нужно будет исцеление. Первое – это правильно кушать. Я не говорю вам сейчас о диетах там, или еще что-то. Правильно кушать. И мы все с вами грешим в этом. Правильно кушать. Второе – физические упражнения. Друзья, и это не работа на стройке. Да ты знаешь, я так вот работал, вообще спина болит. Ты убил себя просто. Когда я говорю о физических упражнениях, я не говорю о физической работе. Это другие вещи, это другие группы мышц. Это все по-другому, друзья. Это ходить больше. Это делать упражнения различные. Вы понимаете? Это совсем другие вещи, друзья. Потому что мы, наверное, путаем просто работа, которая убивает нас, и физкультура, которая дает нам жизнь. Но чтобы заниматься физкультурой, надо убить свою лень. Друзья, если у вас сидячая работа, то минимум вы 10 километров в день должны ходить. В нашем городе 10 километров, это же вообще 1,5 города пройти. В четверг на служение. Если у вас сидячая работа, вы должны много двигаться, вы должны восполнять это все.
Я не буду вам говорить, доктора вам расскажут больше, это другая тема. Я мог бы вам поговорить о том, о всем, как мы состоим, немножко разбираюсь в этом. Как все работает, чтобы не убить себя. Поэтому правильное питание, физические упражнения. И третье, какая ты духовная вообще. Нет, это не духовные вещи. И третье, друзья, отдых. Вот во всех этих трех вещах мы грешим. Так ведь? И потом, когда идет вопрос, кто нуждается в исцелении, 90% церкви. Вы понимаете, да? И Бог говорит, исцелюш, разве поможет? Исцелю, он же еще больше себя загонит. Еще больше начнет работать. Еще больше будет себя изнашивать. Вы понимаете меня? Я утрирую, конечно. Но, друзья, имеем ли мы страх Божий по отношению к своему телу? Потому что Бог не напрасно говорит, если вы разрушаете свое тело, то я первый, кто буду наказывать вас. Это Его слова. Вы понимаете? Если вы разрушаете свое тело, я первый, который буду наказывать вас за это. Иногда просто мы гоняем беса, не того, которого надо. А изгнать беса лени из себя, обжорства, похоти. Вот это хочу, вот это хочу, вот это хочу. Вы понимаете? Поэтому отдых. Шаббат должен быть, друзья. Есть общественный шаббат, который Бог же не глупый. Он установил для евреев шаббат, день покоя, день отдыха. Это не просто общественный день отдыха. Это также говорится о том, что у нас в жизни должен быть один выходной, где мы просто отдыхаем духом, душой и телом. Вы понимаете? Кто из вас не грешит тем, что он один день в неделю делает себе шаббат? Поднимите руку. Но на самом деле большинство из нас, мы грешим этим. Так ведь? У нас всегда есть чем заняться. Хорошо. Идем дальше. Первое. Если Господь наш судья. Второе. Господь наш законодатель. Тот, кто устанавливает стиль и образ нашей жизни. Насколько Иисус является законодателем вашей жизни. Мы только взяли одну физическую часть. И мы поняли, что у нас там проблемы. Да? Я уже не говорю за духовную и душевную. Хватит. Когда Иисус является нашим царем, что это значит? Если Иисус является моим царем, то это означает, что я готов исполнять все Его указания. Господь говорит мне, что делать, когда делать и куда идти. Он повелевает, я исполняю это все. И это абсолютное послушание и подчинение Господу. Вы понимаете? Это очень важно, друзья. Быть послушным Господу. Я думаю, что если бы я остался в Днепропетровске и не послушал Господа в том, чтобы переехать сюда, в Верхнеднепровск, я не думаю, что я бы остался в правильном положении перед Богом. Так ведь? Если Господь сказал мне, оставь все и переедь сюда и служи мне, я бы не думал, что я был бы так благословен, оставшись там, ходя в церковь, поклоняясь Ему.
я был бы ему непослушен. По идее, был бы бунтарем. Иисус сказал мне, поехать сюда? А я сказал, Господи, я буду тебе служить здесь. Какая разница? Если бы я так сделал, то я не был бы праведным. Праведным не в том смысле там грешником, а в правильном состоянии перед Богом. Вы понимаете? Я был бы бунтарем. Я не послушал то, что сказал мне Господь. Поэтому, когда мы говорим, что Иисус является нашим царем, это говорит о том, что мы готовы быть послушны всему, что Он нам говорит. Так ведь? И если мы не послушны, тогда Иисус на самом деле не является нашим царем. Это просто наши слова. Позвольте мне прочитать еще это местописание, и мы заканчиваем. Исайя, 33 глава. «22 стих. «Ибо Господь – судья наш, Господь – законодатель наш, Господь – царь наш, Он спасет нас». Аллилуйя. И слово «спасет», вы знаете, в еврейском, включает все: исцеление, освобождение, благословение и жизнь вечная. Это очень важно понимать, что слово «спасение» буквально с греческого обозначает исцеление, освобождение и жизнь вечная. Если Господь является нашим судьей, если Иисус является законодателем стиля нашей жизни, если Иисус является Господом и Царем нашей жизни, то все остальное, что есть в этом царстве, царстве царя, просто будет приходить в нашу жизнь. На самом деле все очень просто. Все сводится опять к одному: подчинить свою жизнь Ему. Подчинить свою жизнь Ему. Вы знаете, многие бы вопросы разрешились бы в нашей духовной, душевной, физической и материальной жизни, если бы мы взяли это слово не просто как информацию рассматривали, а как руководство к действию в своей жизни. Но это говорит о том, что многим из нас придется изменить свой стиль жизни. Полностью изменить свой стиль жизни. Перестать говорить и думать так, как вы говорите и думаете. Просто перестать это. И тогда благословения Божьи, они придут. И тогда спасением мы будем наслаждаться. Тогда Господом мы будем радоваться. И тогда это будет не просто слова, это будет стиль жизни. И тогда во время поклонения и прославления нам не нужно, чтобы кто-то раскачивал. Нам не нужно какие-то обличающие слова, побуждающие слова. Друзья, если церковь, послушайте меня как пастора, как духовного человека, если церковь нуждается в том, чтобы ее побуждать служить Богу, это не живая церковь. Послушайте меня. Если церковь нуждается в том, что ее нужно побуждать служить Богу, это не живая церковь. Это не живые люди. Живых людей, живых христиан и верующих побуждать Богу служить – это образ и стиль жизни. И не имеет значения, суперхаризматическая церковь, какая бы ни была она, вы понимаете? Если идут призывы, друзья, опомнитесь, нам нужно молиться, друзья, опомнитесь, церковь, придите, друзья, это проблема.
в нашей духовной жизни. Мы стали мертвыми. Поэтому всякое потом продвижение и молитвы: Бог, ну исцели меня, Бог, ну благослови, Бог, ну почему так тяжело? Вопрос не к Богу, друзья. Бог не жадина. Просто Бог хочет, чтобы мы стали и позволили Ему владычествовать, Ему владычествовать в наших жизнях. Потому что я убежден, все остальное приходит естественным и сверхъестественным, само приходит. Когда мы ищем прежде всего Его Царство, то все остальное, что? Оно прилагается к нам. Не забывайте, все на самом деле очень просто, друзья. Это не вопрос ваших молитв личных или молитв за вас. Я ни в коем случае не отвергаю личных молитв и молитв за вас. Это должно быть. Но если ваша жизнь христианская просто как тягота какая-то, вы не можете выкарабкаться оттуда, вы не можете из болезни в болезнь, или еще что-то, и вы проверяете свою жизнь, и с вами все нормально, это дьявол, мы с этим будем разбираться. Но если вы видите, что это стиль вашей жизни, что вам нужен призыв, то, скорее всего, проблема в вас. Не в Боге. Не в Боге. Это автоматически просто будет дано. Это правда. Это просто правда. Когда я говорю вот это местописание, «Моя пища есть творить волю пославшего меня». И я говорю, если бы христиане сегодня поставили на первое место всем своим сердцем, всем усердием искать исполнение Его воли, их бы жизни изменились. Их бы жизни изменились. Это правда. И вопрос снова не в Боге. Бог готов дать. Вопрос в нас. Насколько мы хотим жить в Его Царстве. Мы не можем войти в Его Царство на наших условиях. Господь говорит, ты хочешь мое Царство? Сделай меня судьей в своей жизни. Сделай меня законодателем твоей жизни. И сделай меня царем твоей жизни. Тогда благословение, спасение, это просто будет приходить. Мы будем жить в этом. Понимаете меня? Я не думаю, что я что-то сложное сказал вам сегодня. Но если вы поднимете все проповеди за 15-16 лет, это звучит каждое воскресенье. Каждое воскресенье. В той или иной мере. Друзья, что-то с нами, не с Богом. Что-то с нами. Бог праведен, Он истинен. Если Он сказал, это работает. Нам хватит умничать. Давайте мы встанем сейчас. Знаете, я все-таки хочу сделать вот это провозглашение. Пусть мы верой сделаем это. Давайте мы сделаем просто с верой провозглашение, что Господь наш судья, Господь наш законодатель, Господь наш царь. Мы сделаем это сейчас общим, а потом мы сделаем это сейчас лично для себя. Можем сделать 2 таких провозглашения. Хорошо? Я буду говорить, а вы за мной будете повторять. Мы будем высвобождать это в нашей вере. Хорошо?
на основании Исаия, 33 глава, 22 стих. Там написано, что Господь судья наш, Господь законодатель наш, Господь царь наш.